Печь Эверест Инокс с 205 дверкой компании Везувий. Большая панорамная дверь. Ну, на что мы сейчас обратили внимание. Привет. Стекло здесь закопченное, грязное. Начали разбираться, в чем причина. Ну, можно обратить внимание, это чистейшая ошибка всех наших клиентов, всех потребителей печей для бани, да и каминов. Сжигать все, что остается от стройки. Ну, например, это как картон. Картон вот именно дает такой осадок. Это клеевая основа, которая прилипает на стекла, прилипает на дверцы печей. Вот здесь можно даже увидеть криозот. Как говорит хозяин этой бани, ему не удалось почистить эту дверку, так что она теперь все время тонированная. Хорошо, что у меня в рюкзаке есть специальное средство. Сегодня я как раз хотел его проверить. Это губка от компании Shot Robox для стекол. Но вот как раз она пригодилась. Попробую потереть. Для начала попробуем стереть со стекла копоть. Ну вот видно, что клиент пытался оттереть то, что он натворил с бедным стеклом. Но, к сожалению, у него ничего не получилось. С собой у меня есть вот такая вот губка для сухой уборки, точнее очистки стекол компании Shot Robox. Ни разу не пользовался. Мы сейчас вместе с вами впервые это сделаем. Губочка. Инструкция. Ты это видишь? Какие-то чудеса. Хозяйка бани терла керамическим, как называется, скребком. Лила сюда ферри. Пробовали золу. Народное средство. Ничего не помогало. Офигеть. Вы сами видели, я тряпкой протирал, ничего не происходило. Ладно, продолжаем. Ну, смотрите, что было, что стало. Результат, как говорится, налицо. Но вот с этим я уже боюсь, что не справлюсь, и времени нет. Оставлю эту губку хозяйке или хозяину бани. Я думаю, они самостоятельно справятся в несколько подходов. Ну а так, конечно, зачет.